Давайте посмотрим. Вот это стучит, гремит, дверь откроет и так далее. Стучит, гремит, дверь откроет. Ух, дверь откроет, так вышибет. Так, стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит. Стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит. Стучит. Гремит. Ну, добавим еще карту, дверь откроет. Дверь откроет. На сердце. Под сердцем. И что сердце успокоит? Что нам стучит? Стучат нам победы. Победы, начинания. Вас будут ценить по достоинству. На вас обратят внимание. Давайте посмотрим более конкретно, что у нас по шестерке жезлов стучит к нам. Выйдите с паузы какой-то, с паузы, с разочарования. Да, и будет начинание. Кто-то встретит новую любовь. Кто-то выйдет из этого подвешенного состояния, девочки. Да, блин, мало места. Так, ладно, убираем. Гремит. Что нам гремит? Сковываете себя, сами себя сковываете. Не хотите двигаться вперед. Опустили руки. Ну, посмотрим, что ж там такое нагремело. По девятке мечей. Ну, чуть-чуть конкретики. Победа идет. Боитесь начинаний своих. Боитесь, страхи прям ужасные. Не бойтесь. Вот, чтобы вы понимали, это та же карта. Не бойтесь, пожалуйста. Так, давайте следующая. Дверь откроет. Но мы тут уже увидели, что нам дверь откроет. Ой, трансформация нам дверь открывает. А ну-ка, конкретики по дверь откроет. Что нам по смерти? Меня больше интересует не девятка пентаклей, меня больше интересует смерть. Что по смерти дверь откроет? А ну, конкретнее в двух картах. Что по смерти? Девочки, новый этап перерождения. У кого треугольники, кто в замкнутом, скажем так, цикле, выйдет из этого цикла, уйдет в семью. Ну, у вас, даже давайте не будем к этому привязываться, берем то, что дверь откроет, да, дверь откроет. Дверь у нас откроет смерть. Смерть — это не физическая смерть. Ну, в очень редких случаях это 1 из 100. Это физическая смерть. Но мы такого никогда даже не смотрим. То бишь это у нас двери трансформации. То, что было, уже не будет. То есть так уже не будет. Следом выходит у нас карта Солнца. Ну вот. Чтоб не думали, что я дуру. Где? Алло. Фокус. Да японский ты магнитофон. Солнце. После самая темная ночь перед рассветом, девочки. И выйдете вы в девятке пентаклей. Вот в ту богиню, которая будет править балом. Так, давайте на сердце. Ой, на сердце не хотите опять ничего не менять. Почему вы не хотите ничего менять? Вот что вы вцепились в этот сундук? Вот что вы на нем сидите? Заперлись на 10 замков и сидите. Вот вам даже говорят, вот, зачем тебе закрытая дверь? Что ты в нее долбишься, в эту дверь закрытую? Вот тебе окно открытое, тусуй туда. А вы нет, уселись.
Что на сердце? И вы не одна, так куча людей, они не хотят менять свою жизнь. Просто ты им делаешь расклад, показываешь, а они не хотят. Давайте, что на сердце? По четверке пентаклей. Что на сердце? Трудности. Боитесь трудностей, боитесь, кто-то не хочет идти в эти отношения, кто-то боится разочарования и боли, не стоит бояться. Девочки, победа. Что у вас под сердцем? Ой, под сердцем у вас любовь. Любовь. Вот эта надежда на лучшее все-таки. Это мне радует вас. А ну давайте по тузу кубков. Что там еще на сердце по тузу кубков? В двух картах. Давайте в двух картах. Ой. Гоните этих воронов прочь. Хватит бояться начинаний. Пожалуйста. Хватит наблюдать и говорить, вот у Маши все хорошо, а у меня все плохо. Все в ваших руках, девочки. Императрица. А не, семерка пентаклей. Восхождение и семья, пожалуйста. Видите, долгое видео. Так, и сердце успокоит. Нерешительные пришли одни. Так, сердце успокоит. Что сердце успокоит? По тройке мечей. Переменные. Надежда и перемены, девочки. Но вы боитесь. Не бойтесь, пожалуйста. И давайте еще такой совет по завершению. Ну, красавица идет. Все знает, сама выбирает свой путь. Ну, девочки, это прям старшие арканы. Смотрите, жрица, суд и умеренность. Не рубим на корню, двигаемся планомерно к своим намеченным целям, все получится.